Тили-тили-ти-тили-ли-тили-ли-ли. Сегодня у нас программа обучающая стартует в 7 часов вечера. Мы как раз этот подкаст пишем прямо перед тем, как. И я думаю, что эта программа, она будет сюрпризом для большого количества людей. То есть мы анонсировали, что у нас будут самые простые, самые эффективные психотехники по здоровью. Но мы не обещали, что они будут старыми. Мы решили сегодня дать нашу новую психотехническую базу по телу. Она действительно самая эффективная, она действительно самая простая. И она действительно может быть откровением для тех, кто начинающий. Просто они это прочувствуют, увидят на себе. И в то же самое время у них будет понимание, к чему стремиться для того, чтобы уметь так работать. Что при внешней простоте есть определенные трансформации в подсознании человека работающего, когда он понимает, что можно это все нафантазировать, а можно это иметь рабочим инструментом. И разница в том, ты вошел в состояние просыпания или не вошел. У тебя есть опыт работы с людьми на результат или нету? Ты сам искренен с собой или ты идешь на выгоде? Либо же тобой рулит интерес, прямой интерес, и ты интересен сам с собой. То есть, так или иначе, человек, начиная работать таким образом, включается в процесс, когда он становится интересен сам себе. И ему хочется двинуться в развитие дальше. Для того, чтобы познать себя и мир своей психики, мир своих психических возможностей. И вот сегодня точка старта, потому что вот это начало, которое бомбовое, которое самое реально результативное, оно потом так или иначе упрется в работу там, с телом, с кровью, где-то с сердцем, с перенастройками. Но эти перенастройки, они уже идут вот как шлейф, который который как почистить зубы на самом деле. Да. А те техники, которые будут сегодня, вот это те самые инструменты, с которыми, научившись работать, ты, хотел сказать, приходишь к себе, нет. Ты полностью себя восстанавливаешь, ты берешь ответственность за свое тело на себя, и ты знаешь, что с этим телом делать, как с ним работать. А по сути своей это о любви к себе, это о заботе к себе. Смотрите, какие простые, элементарные, да, вот сейчас вещи и слова говорят, да, казалось бы, мы все любим себя, мы все заботимся о себе, мы все ответственны за себя, а так ли это? Так вот эти простые инструменты, которые будут сегодня, это те ключики, золотые ключики к самому к себе, к здоровому себе, к счастливому себе и к себе любимому. И тогда жизнь начинает цвести, расцветать всеми красками радуги, цветами радуги. А те инструменты, которые мы давали раньше, это там с кровью работа, да? С органами. Опять-таки это запуск. Запуск чувственного аппарата, это тоже сегодня будет. Смотри, для многих это вообще отдельные курсы в экстрасенсорике недосягаемые. Недосягаемые, точно. А тут они так... Это шлейф от кометы. Смотри, как мы перевернули все. Да. С ног на голову. Вера в себя и доверие себе, и авторитет себя – это ключевое то, что приводит нас самих к себе и делает нас счастливыми и здоровыми, самое главное. И самое главное – это же кайф, программа, да, работа со своим телом. Сюда может сегодня прийти начинающий человек, может продолжающий человек. Пофиг, с какой точки человек входит. Да. Но один отсюда вынесет вагон, другой ведро. Но тот, который выносит ведро, он понимает, что, вагон-то я оставил, но я оставил у себя в кабинете. Я этот вагон буду догонять еще долгое время, распаковывать. И когда я его распакую, я пойму, что этот вагон реально
полностью изменил мою жизнь, сделал меня счастливым, здоровым, успешным и так далее. И еще что дает этот вагон? Вот то, чего мы не могли дать в предыдущих курсах, когда мы работали по телу и по здоровью. Это момент, когда мы 100% четко перепрограммируем память, интеллект тела на то, чтобы не подключаться к чужим играм. То есть это те случаи, когда вот врач говорит, но это так, я другого варианта не вижу. И вы стоите перед выбором. Ну, он увидит этот врач, другого варианта нету. Вот, например, только операция и все, другого варианта нет. И у вас есть выбор. Вы идете сюда, или вы идете вы создаете свой вариант, который надо создать, которого нету, которого не может предложить медицина. И вот эти случаи, они самые сложные и они самые интересные. И вот из нашей практической работы, когда человек при помощи наших же инструментов создавал себе варианты выхода там, где выхода нет, до курьеза, иногда это бывают просто смешные улетные варианты, когда ты бросаешь шутку, а эта шутка цепляется в сознании человека и полностью прокладывает новый вариант, его сознание прокладывает новый вариант, выход в здоровый сценарий. И это были удивительные моменты, когда чуть ли не жуй там такую-то травку, и у тебя будет все хорошо. Человек начинает жевать эту травку, и у него все хорошо. То есть до курьезов доходило, до смешного доходило. Но наше сознание так работает. Но каждый раз на любой выход из тупиковой истории надо проложить сознанием такую дорожку, когда ты веришь себе, берешь ответственность на себя, принимаешь решения сам, опираешься на чьи-то знания, если они тебе нужны, и потом дальше двигаешься сам. Как Моресьев, книга Бориса Полевого, повесть о настоящем человеке в помощь, ребята. Так вот, вот эти моменты сворачивания чужих сценариев, которые как бы чужие, но они как бы твои, ведь ты же это проживаешь на себе. Грамотного сворачивания с включением иммунитета, с подключением ресурсов памяти, с подключением интеллекта тела. Это все сегодня прозвучит впервые, с одной стороны, а с другой стороны, это все дает офигенные возможности для того, чтобы выключать болезнь. Сегодня день, когда открываются все возможности для всех. Для всех. Для всех. Для всех тех, кто хочет прийти, ну как это сказать, к себе. То есть хочет быть здоровым и счастливым. Кто хочет все возможности. Сегодня день открытия возможностей. Чудеса начинаются. Эти чудеса начинаются с физического тела. И даже моменты подключения чужих игр, как они чувствуются, мы сегодня разложим полностью. Вы потом в себе отловите, как вы включали в себе сами болезни. Тут уже вы не сможете вынести ответственность на Бога, на Альфа-Центавре. Просто этот процесс происходит в психике. Мы его прожили, отследили, зафиксировали, расписали. Мы просто сегодня с вами поделимся, и вы потом сами вспомните, что у вас это дело было, у каждого. Просто мы не привыкли это фиксировать своим сознанием. Когда мы в свою жизнь запускаем сценарий, который нам нахрен не нужен. И считаем, что это судьба, или Бог послал, или высшие силы нам послали, блин. Да, послали, что по-другому не могло быть, да? Да. Вот сегодня. Эта высшая сила просто тупо спит и не хочет просыпаться. И брать на себя ответственность. Так что с добрым утром, товарищи, у вас есть возможность проснуться и подключиться к курсу. Добрым утром. Открываем двери возможностей в чудеса. Заходим на платформу Sabrition, subretion.com, включаем кабинет, регистрируемся на курс, который будет сегодня, я не помню его название, но связан с телом и с лучшими психотехниками по телу. Он будет сегодня в 19 часов. Подключайтесь, у вас есть еще эта возможность. Я думаю, успеют смонтировать этот подкаст.